Ну вот прошло уже немало время с тех пор, как виделись в последний раз. Вот много дней прошло, как я женился. Теперь я полный. Но дело, в общем-то, не в этом. Тебя позвал я для того, сказать, что как поэт, поэту, что дело, в общем-то, к чему я этот разговор иду? К тому, что и тебе пора жениться, чтоб не было мне плохо одному, к тому же повод еще раз напиться. Твоя повествование убеждает, что свадьба только сильно забавляет. Хотя жениться тоже был бы не прочь. Конечно, если ты согласен мне помочь. Ты расскажи, а я подумаю, и может что-нибудь придумаю. Вот женишься, создашь уют, и сразу же тебе дадут. Зимой и осенью, и даже вот по весне, всегда, прямо круглосуточно дадут тебе. Да, это круто, надо вам признаться, когда все время можно. А как насчет вина и пьянок, и всяких прочих там гулянок? Насчет вина, да сколько хочешь. На свадьбе я гулял и пил. Я так напился, представить можешь, что ночь в туалете проводил. И это тоже очень круто. Ну а невеста, как она? Прождав тебя всю ночь у туалета, на утро как она себя вела? Наверное, бронилась и ругалась, а может даже быть дралась. Она смотрела удивленно, как я держусь за унитаз. И помогала увлеченно соседний чистый таз. Еще я слышал тут из местных новостей, что выгнал тебя из дома, когда рычал ты на гостей. Тогда кидался в них посудой. Одному попортил нос и пластилиновую руку. Ответь ты мне на мой вопрос. Зачем брать на себя такую муку? Да нет. Тебе не так все рассказали. Дела происходили так. Из дома меня не выгоняли, а просто попросили удалиться в такт. Еще ты говоришь, что на гостей рычал? Нет, нет. Вранья все это куча. Я просто песни напевал. Я развлекал гостей, а то им было скучно. Я чашками жонглировать хотел. Подумаешь, что пару раз кого-то там задел. Спасибо, брат, тебе. Я понял. Свадьба. Это дело нужно. Из-за тебя, из-за меня, из-за других мы выпьем дружно.